Всем добрый день! В этом уроке мы рассмотрим, как установить программу Denver на свой компьютер. Для этого достаточно зайти на сайт denver.ru. Здесь большая кнопка «Скачать Denver». Выбрать версию, лучше всего 5.3 выбрать. Нажать на кнопку «Скачать». Здесь надо зарегистрироваться, указать свой email и получить ссылку на скачивание этого файла. После этого на вашем почтовом ящике появится ссылка, в которой вы можете скачать файл. У меня этот файл есть, я просто его запускаю, нажимаю «Да», соглашаемся со всем. Здесь происходит распаковка всех там файлов. И в принципе довольно быстро мы сможем установить на компьютер эту программу. Так, закрываем окно. Так, браузер тоже нам рекомендует закрыть, что мы сделали. Так, что нам еще предлагают? Давайте закроем уже все, что может хоть как-то мешать. Так, нажимаем Enter. Так, здесь надо указать какую-то букву для нового диска. Давайте, например, Z. Так, нажимаем Y, то есть Yes, и жмем Enter. Так, что-то оно не может, да? Давайте создадим диск K. Двоеточие, слэш. Так. Так, в общем, мы установили на C двоеточие слэш web servers. Вот теперь букву подходящего виртуального диска Z. Все нормально. Нажимаем Enter, и у нас уже копируется файл. Да, были какие-то проблемы, но в целом нам удалось их преодолеть. Теперь остается только ждать. Так. Теперь нам предлагают два варианта запуска веб-серверов. Мы выбираем первый вариант, так как даже сами разработчики рекомендуют его. Создаем ярлыки, нажимаем букву Y и Enter. И у нас ярлыки должны создаться на рабочем столе. Denver установлен. И да, вот со скайпом проблема, так как он занимает 80-й порт, необходимый для Apache. Давайте посмотрим, что у нас из этого вышло. Так, у нас ярлыки Restart Denver, Stop Denver и Start. Нажимаем Start, запускаем Denver. Что у нас там на этом локальном диске Z, который мы создали заново? Файлы хранятся в папке Home, localhost, www. К примеру, мы можем здесь сейчас создать папку 1, зайти в редактор какой-то
и сохранить в эту папку новый наш файл. Назовем его индекс. Указываем путь. Localhost index PHP. Как видим, у нас какое-то содержание есть в этом файле. То есть у нас все работает. То, что это что-то несуразное, это не важно. Мы сейчас не над этим работаем. Давайте попробуем зайти в phpMyAdmin. Так, не знаю, получится или нет. Да, к сожалению, в доступе нам отказали, но у вас не должно быть такой проблемы, у вас все должно быть нормально. Конкретно на моем компьютере сейчас какие-то проблемы. Ну и вот, в принципе, по адресу localhost название папки и файла достаем нужные файлы, а по адресу localhost tools phpMyAdmin вы можете использовать phpMyAdmin. Вот, в принципе, мы вот так настроили и установили наш Denver. Остается только работать и добиваться успехов в разработке, чего я вам не желаю. До встречи в следующих уроках.